Гигантские самы обжились в специальном канале, по которому вода из пруда охладителя подавалась к атомным реакторам электростанции. Некоторые остряки из персонала станции называют его дельфинарием. Строго в обеденный час огромные рыбы, в надежде на хлебное угощение, приплывают к железнодорожному мосту, перекинутому через канал. Давайте Кидай. я попрошу, я вам покажу. О, гигант идет, бросай. Бросай это. Бросай. А, ё-моё. Сама попытайтесь кинуть в саму голову. О. Опа. Так, тихо, не кричите. Персонал с удовольствием приносит послеобеденные остатки хлеба и с большой радостью делится им с хвостатыми попрошайками. У работников станции даже была своя, местная гордость, 2-метровый сом Борька. Его медлительную тень почти всегда можно было наблюдать под водной поверхностью канала. Страстно любивший белый хлеб, сом с достоинством и аккуратностью, присущий истинному аристократу, мог одномоментно проглотить полбуханки. Как правило, к брошенному куску Борька плыл неспешно и сдержанно. Потом нырял на глубину и неторопливо вертикально поднимался из темноты к поверхности, заставляя затаить дыхание наблюдавших за представлением зрителей. Через несколько секунд из мутноватой воды плавно появлялась открытая рыбья пасть, напоминавшая створки саквояжа. Через секунду мясистые и усатые губы беззвучно смыкались над плавающим на поверхности воды угощением. Наблюдавшая публика шумно и одобрительно перешептывалась, пытаясь скрыть восторг от увиденного. Несмотря на статус звезды, судьба Борьки не сложилась. Некое двуногое существо, назовем его так, на сделанный из электрода крючок поймало доверчивую рыбу и вытянуло ее на бетонный берег канала. Сделано это было ради забавы. Рыба из пруда охладителя атомной станции, непригодна для употребления в пищу. Содержание радионуклидов в ее мясе настолько велико, что соотносимо с радиоактивными отходами. Недели две полуметровая голова Борьки, с торчащим изо рта крючком из электрода, валялась под мостом, привлекая птиц и отпугивая чернобыльских туристов.